Здравствуйте! В этом видеоролике мы отправляемся в Мирийское ущелье. Идеальное место для отдыха на природе. Здесь можно познакомиться с аджарскими селами, их традициями, попробовать блюда местной кухни, насладиться уникальным мирийским фольклором и отправиться в горный поход. Маршрут начинается в центре Кеда. До выезда в Мириси можно посетить этнографический музей, вот он на карте, а также посетить крепость Зендиди, построенная в 16-17 веках. Рядом с крепостью была обнаружена церковь. Церковь перестала функционировать в 17 веке. На территории были обнаружены предметы керамики и металлоконструкций, датируемые 17-19 веками до нашей эры. После крепости Зендиди можно посетить водопад Мириси. Высота 30 метров. Достаточно большой водопад. Есть канатная дорога. Здесь достаточно прохладно, поэтому при посещении обязательно теплая одежда. От водопада дорога идет далее к источнику минеральной воды Гундаури и красивому месту для пикников и купания в реке Гваха. Есть две беседки для пикника. Само место небольшое, поэтому если много людей, отдыхать некомфортно. Почему именно Гваха, непонятно, потому что на карте вообще другая река Акаврета, и вот Гундаури. Где-то вот здесь находится именно вот это место для пикника и купания. Далее от Гваха дорога идет выше к селу Гаритке. Из этого села, расположенного на высоте почти 700 метров над уровнем моря, открываются красивые виды на горы и окрестности. Здесь функционирует семейная, уникальная в своем роде гостиница, хозяева которой обучают грузинскому фольклору. Гостевой дом называется Муквари. Ага. Салат мирисули.
tu kalzalsa, oi ganucela dimonebs, oi gazia tu kalia. It was about love. של שטבי חדבי גורית שמתעלביה ביג'ב משן סמדי ג'רדבין ורביה ბაბუს ხარ მგეგონა ის დამასხობდა. არა. მან ხალდაებს. გასოვსკი კრეფტიებს ზავით გიბნებით მასში სიოახებს რა კარგი ყავ მასში მაღლაზე კარგი ყავ მასში ერთად ვიყავით როცა ლურჯიებით ხელში ძამძამებს ფრიდი მოსვლად სხვანაირად უკრავ შენ მაგას Как варится чача? Как проверяется градус чачи? На обед нас угощали острый салат из огурцов, домашний сыр, джанджоли, синори, домашний мед, мчади, компот из фейхоа. Все очень вкусное. В этой семье уже много лет выращивают овощи, фрукты, ягоды, чай, мед и другие продукты без химии и добавок. Все очень вкусное, натуральное. Это огород, на котором выращивают овощи. Ложка стоит. Это сметана. Настоящая, домашняя. Видишь? Но она еще очень вкусная. Если хочешь, я и сметану тебе возьму.
Федя. Спасибо. Я привык к магазину. Нет, Федя, она реально вкусная. Вот то, что в первый день, то сильно молочное было. Но вот это, посмотри, что делается. Можно вилку, ложку эту, ой, тарелку поднимать вместе со сметаной. Видишь? Это просто супер. Мы пробираемся через Менишские ущелья и джунгли. Сейчас выйдет какая-нибудь баба-ёжка. Федя любит баба-ёжек, он боится. Ну вот, мы идем прям в самое сердце горы. По тропке нашли. Короче, если мы помрем, и кто-то прочитает это сообщение, знаете, это были вы. Ну, красиво же, ну. Вот так мы отдохнули в Мириси. Это была очень интересная, чудесная поездка. Цель нашей поездки состояла в том, чтобы посмотреть на звезды, но, к сожалению, звезд мы не увидели. Было суперлуние, были тучи и так далее. Но, тем не менее, поездка наша на 100% удалась, потому что люди, которые нас окружали, то есть семья, в которой мы были в гостях, нас окружила действительно заботой, вниманием, и нам было весело и интересно отдыхать и расслабляться. Итак, мы жили в домике, в котором, по-моему, 13 спальных мест. На первом этаже 3 комнаты, на втором этаже 1 большая комната. Мы разместились полностью на первом этаже, и нам было очень комфортно. Хороший вид из окна, вы уже его видели в ролике. Отдельный ролик про этот домик я напишу немножко позже, покажу. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, задавайте ваши вопросы в комментариях под этим видео. Спасибо большое, всего доброго.